Всем привет! Вас приветствует Серж Мартин Гараж. А мы продолжаем. И сегодня такая у нас интересная тема под названием «Почему стандартный двигатель это полное говно?». Кто смотрит, конечно, название такое интересное, но кто смотрит меня регулярно, то есть видели в последних сериях, что я установил ради экспериментов в 2109 полностью стандартный двигатель. Потому что я никогда ранее не ездил на стандартных двигателях. У меня всегда были доработанные двигателя. И даже когда я восьмерку покупал, там уже была двигатель немного подшаманен. Я ее покупал у своего друга, там была запилена голова. То есть так же самое девятку я покупал у своего друга. Там тоже уже была запилена голова. То есть, ну, соответственно, я этим занимаюсь больше 10 лет запилом головы. Соответственно, эти головы им же я и запиливал. И сюда я собрал полностью стандартный двигатель. Тот двигатель, который находился здесь, мы вытянули его. Сейчас я вам покажу. Вот этот двигатель, который едет 7 секунд до сотни. То есть 3-литровые иномарки отдыхают. В предыдущих видео вы можете посмотреть его полный обзор этого двигателя. Он будет установлен, вот 2108 она ждет своего времени. А в 2109 я собрал полностью стандартный двигатель. Мне просто было интересно посмотреть в сравнении. Именно я полностью снял тот двигатель доработанный. В нем все там доработано. Та же машина, та же коробка, просто заменил двигатель. Здесь полностью стандартный двигатель, даже голова не пилена. Мне ради интереса, конечно, мне было вообще не проблема запилить голову или там другие доработки сделать, но я принципиально хотел собрать полностью стандартный двигатель и посмотреть, как он едет в сравнении с доработанным двигателем. Я вам скажу, что я знаю, раньше тоже приходилось на других машинах ездить, там где, немного, конечно, где двигатель стандартный. И я знаю, что как бы там должна быть тяга лучше чуть на низах, там все дела, типа стоп там тянет. На самом деле это полное говно, при том, что это не двигатель плохой. Здесь собрано все идеально, то есть новый двигатель, все плоскости, все выровнены, все зазоры, хорошее масло, то есть здесь хорошая компрессия, то есть идеальные условия, то есть идеальный двигатель. При этом я сделал все настройки, то есть выставил все. Четко настроенный карбюратор, четко настроено зажигание, то есть чтобы снять оптимальную мощность. То есть тут больше уже с этого двигателя стандартов ничего нельзя добиться. То есть, я скажу так, что какой-то по сравнению после того двигателя какой-то супер там тяги на низах я не почувствовал. При том, что там стоит достаточно злой, как для стрита, распредвал, то есть там 300 фаза, 11 и 6 подъем, 2,7 перекрытия, то есть это АКБ двигатель RS62. Это такой уже практически не город, но уже и такой довольно спортивный распредвал. И даже после него я особо не почувствовал там. Во-первых, да, немного раньше передачи можно переключать, потому что там как ни крутите, все равно крутящий момент немножко на низах, на самых-самых низах он слабее. При этом, допустим, вот я на этом двигателе, вот даже не будем говорить там вообще про высокие обороты, мы сейчас говорим просто про спокойную езду. То есть именно использование доработанного двигателя повседневно и использование стандартного двигателя. Даже вот при нажатии на газ, вот практически с холостых, этот как-то вялко набирает. А если нажать, допустим, более активно газ, там вообще дома никого нету. Если газ в пол, то он просто гудит, а нифига не набирает. Но это мне тяжело, потому что после того двигателя, я на том двигателе, машина практически с самых низов, я нажимаю легонько на газ, и она уходит. А если нажать газ в пол, она вообще улетает. Да, я же говорю, где-то там может под горку немножко, что-то где там я раньше ехал, допустим, на доработанном двигателе я ехал на второй, здесь, в принципе, можно при желании третий включить. Но, как бы,
вот лично кто любит активную езду, то стандартный двигатель вообще не вариант. Это во-первых. Теперь разберем его практичность. Вот даже при езде у меня такое ощущение, что как будто кто-то зацепил якорь сзади. То есть как будто я тяну два прицепа, то есть в сравнении с тем двигателем. Хотя у того должна быть тяга на низах типа слабее. Типа доработанный двигатель и все дела. А это типа должен тянуть, типа он рассчитан на это. Я молчу про то, что там у него ни середины нет, ни верхов вообще. То есть он еле там будет крутиться, то есть по сравнению с тем двигателем. Если, допустим, вы никогда не ездили на доработанном двигателе, то вам как бы кажется, что стандартный двигатель, там что-то типа он еще едет. А вот я же говорю, я перешел из доработанного на такой, и я сразу ощущаю разницу. Притом я же говорю, что машина та же самая, коробка та же самая, ничего не изменилось, только двигатель. Во-первых, с чем это связано? Почему вот так машина плохо тянет? Ну, как бы, не то, что плохо тянет, ускоряется. Во-первых, это каналы в головке. То, про что я всегда говорил, это то, что с завода каналы в головке, они зажатые и кривые. Их с завода как отлили, так и забыли. То есть двигатель не может нормально ни вдохнуть, ни выдохнуть. То есть, а вот, допустим, в доработанной голове, там правильная форма, правильный размер, правильная поверхность. То есть двигателю без проблем, он может нормально себе вдыхать и выдыхать. Получается, вот допустим в стандартном двигателе поршень, когда идет вниз и ему нужно втянуть в себя бензовоздушную смесь, ему приходится больше усилия создавать, тяжелее ему тянуть вниз через маленький канал зажатый. То есть плюс канал кривой, там вот так где газы, бензовоздушная смесь заходит. Потом получается у нас произошло горение, и поршень хочет вытолкнуть отработанные газы, но опять же через зажатый канал он не может это нормально сделать, то есть ему опять нужно, он теряет КПД, соответственно теряет мощность, потому что ему надо с усилием выталкивать выхлопные газы. Также из-за того, что ему тяжело выталкивать выхлопные газы, часть выхлопных газов не успевает выйти, и она остается в цилиндре. И в следующем такте работы цилиндра у вас там же уже горит бензовоздушная смесь с остатками выхлопных газов. То есть это вам мощности и экономичности не добавляет. Также по поводу, допустим, сразу же коснемся степени сжатия. Допустим, у меня там на двигателе я поднял степень сжатия не сильно много, потому что я езжу на обычном 95-м бензине. То есть у меня там степень сжатия 11, здесь по заводу 9,8. 95-й бензин можно настроить, чтобы ездить на степени сжатия 11. Это при том, что на такой степени можно гонять и на 98-м бензине, именно чтобы получить от него толк. Опять же, что нам дает степень сжатия? Сама по себе она вам, грубо говоря, мало что даст, но там чуть-чуть, и оно дает вам результат. Получается, чем больше степень сжатия, тем с большим усилием горючая смесь сжимается в камере сгорания. А чем она сильнее сжалась и потом во время поджигания и скроет, тем сильнее она взорвется, соответственно, сильнее будет отдача на поршень, то есть больше мощность. И также, чем больше у вас степень сжатия, тем у вас двигатель экономичнее, потому что получается, чем сильнее сжимается, тем эффективнее взрыв, и, соответственно, расход меньше. И так же самое при доработке каналов, из-за того, что двигателю легче продуваться, то есть у вас падают потери КПД, соответственно, и падает расход. У меня многие даже вот, таксисты и на газу, кто ездит на бензине, вот, приезжают дорабатывать головку, для того, чтобы сделать машину экономичнее. То есть именно доработка канала головки вам дает и улучшает динамику разгона, и увеличивает мощность, и уменьшает расход. То есть двигатель эффективнее потребляет топливо. Это все должны были делать с завода, но с завода они сделали это, машина отъехала от завода и все, то есть. И как бы там как-то перемещалось. Эти доработки все, они на ресурс не влияют. То есть. Это просто, я говорю, заводской, вот, как отлили, так и забыли. То, что вот эти доработки я называю, это просто довести двигатель до ума. Даже не будем говорить о каких-то доработках в спорт. Также, допустим, вот по низу двигателя.
тот же маховик, он в стандарте весит 7 килограмм. То есть, допустим, у меня там стоит там 4-5 килограмм, я разные ставлю, ну лучше ставить где-то 4-5 килограмма. Смысл таскать вот тот лишний кирпич, опять же, сам по себе маховик вам мало что даст, но опять же, там чуть-чуть, там чуть-чуть. Зачем таскать тот кирпич большой, который нужно раскручивать, если можно ездить на обычном маховике, и никакая там тяга на низах особо не пропадает. Я вон, меня, допустим, на этом же двигателе здесь был вообще там 4 килограмма маховик. Можно себе ездить и не париться. Опять же, двигателю легче раскручиваться, соответственно, он меньше, то есть, меньше теряет затраты, то есть и потери мощности, и КПД. И, соответственно, опять же, машина лучше едет, меньше тратит бензина. Так же самое с шатунами. Шатуны с завода там отливы конкретные, допустим. Ну, еще в восьмерочных двигателях еще более-менее. Допустим, взять двигатель Москвич, там шатуны, там такие отливы, что это просто капец, блин. То есть тяжеленные, опять же. И вам вот эти кирпичи постоянно приходится тягать. Опять же, облегчили шатуны чуть-чуть, и вам это тоже даст приход. Допустим, здесь двигатель 1.5. Объем, как бы, в принципе, он далеко, как я всегда говорю, далеко не самое главное. То есть, главное доработка головки. Ну, допустим, если у вас есть лишние деньги, можете, допустим, поставить, вот здесь 1.5, у меня там 1.6. Вроде бы объем больше, вроде бы должен быть расход больше, но, опять же, как показывает практика, это не так. В принципе, больше объема 1.6 на ВАЗах нет смысла строить. У меня даже боевой двигатель 16-клапанный, который на восьмерке был, 230 лошадей, там объем 1.6, потому что у классиководов это самое оптимальное, это 1.7 делать. То есть Таговский, ну или 1.6, или 1.7. Больше нет смысла заморачиваться. Объясню, почему именно двигатель 1.6 лучше, чем 1.5. Потому что за счет чуть большего, там объем увеличивается за счет хода коленвала. И в стандарте 71 мм, в 1.6 там 75,6. Соответственно, ход коленвала больше, кривошип больше, то есть и крутящего момента на низах больше. То есть это опять же компенсирует вот те потери, которые создает там, допустим, распредвал, там может частично где-то маховик, он тянет, то есть лучше. И за счет этого, что у вас есть тяга, вам приходится меньше давить на газ. Вообще все эти доработки связаны с тем, что вам просто реально меньше приходится давить на газ, из-за этого машина вроде и едет, и при этом расход. А когда у вас двигатель полностью стандартный, вам приходится давить конкретно на педаль газа, то есть, соответственно, конкретно открывать дроссельные заслонки, чтобы машина хоть как-то ехала. И теперь по поводу карбюратора. Так же самое, допустим, карбюратор, если даже вот он полностью стандартный, во-первых, в нем изначально зажата пропускная способность по диффузорам, зажата, получается, она забедненная сильно смесь. Что нам это дает и что у нас это забирает? Хотя бы минимум нужно делать, даже если вы просто ездите каждый день, хотя бы минимум Solix Sport 25-28. То есть, чтобы увеличить диффузоры, чтобы оно хотя бы могло лучше проходить. И, соответственно, доработать все системы и жиклеры, чтобы выровнять смесь. Потому что с завода смесь сильно бедная. Сильно бедная смесь увеличивает расход. Хотя общее мнение, все думают, если я сейчас там забедню, накрутю винты, закручу самые маленькие жиклеры, там смесь сделаю супер бедную, у меня будет маленький расход. Фиг там. Смесь должна быть не бедная, не богатая, она должна быть правильной. Получается, правильная смесь это у нас 12,5-12,7 соотношение бензина-воздуха. С завода делают 14,5-15, это переобъединенная смесь. Опять же, для того, чтобы вам ехать на такой смеси, вам приходится больше давить на газ, чтобы как-то хотя бы зарядить цилиндры бензовоздушной смесью. И от этого у вас получается, что больше оборотов и больше открытая педаль газа, то есть, ну, даже не обороты, а то, что больше педаль газа нажата, у вас идет больше расход. А когда у вас правильная смесь, вы немного нажали на газ, и машина себе едет. А увеличенные диффузоры обеспечивают вам нормальную пропускную способность. И что мы имеем в итоге? Стандартный двигатель у вас и жрет относительно много, и получается, и толком он не едет. Вот, допустим, вот многие мне говорят, ой, у меня расход
там стандартный двигатель, там 8, 9, 10 литров, и при этом она едет, там, в лучшем случае, если она все в идеале, это 13 секунд до сотни. У меня тот двигатель, там расход 7 литров где-то в районе, ну, максимум это там 8, это если я там более активно езжу. Ну, понятно, если при наваливаниях, что на этом будет расход, что на том, допустим. Мы, принцип наваливания не говорим, мы просто повседневная езда. Там расход, я же говорю, и при этом, хоть и расход в районе 7-8 литров, опять же, он меньше, чем на стандарте. Даже если он такой же самый, этот едет в лучшем случае 13 секунд до сотни, тот едет 7 секунд до сотни. То есть разница колоссальная. Это если в заезде их поставить, то потеряется. Также, допустим, если у вас есть лишняя мощность и двигатель эффективно работает, это безопаснее ездить. Потому что при выходе на обгон, вы себе выехали на обгон, нажали на газ, раз, перестроились и все. А когда у вас машина слабая, вы должны чуть ли не за 3 километра смотреть вперед, есть там кто-то или нет, и там потом выезжать на обгон и там с такими потугами обгонять, смотреть, есть встречка или нет, это небезопасно. Когда у вас мощный двигатель, раз вышел, обогнал и погнал себе дальше. То есть. Так что, кому интересно доработки, допустим, кто смотрит регулярно, знает, дорабатываю головки блока, карбюратора, то есть, если хотите, присылайте. Кому интересна какая-то консультация, есть мой номер телефона в описании, ссылки на сайт Drive2.ru, контакт, то есть, кому интересно, обращайтесь. Но сток это полное говно. То есть я чисто для эксперимента его поставил, чтобы в этом убедиться, чтобы сравнить, чтобы ощущения и вам про это рассказать. Потому что, допустим, большинство из вас ездит всегда на стандартном двигателе, и вам не с чем сравнивать. Как бы. Вот я ради сравнения это все сделал, поставил, не поленился, чтобы рассказать вам, как это все работает, и что это полная туфта, это стандартный двигатель, что это заводское говно. Так что дорабатывайте свои двигателя, будет лучше машина валить, будет меньше расход и будет приносить вам удовольствие от езды. Всем спасибо за внимание, всем до свидания.